Так легко и непринужденно, виртуозно и с душой. Трио для скрипки, альта и фортепиано произведение Вольфганга Амадея Моцарта исполнили Борис и Герман Маркосян и пианистка Светлана Истомина. Шестидесятые годы. На фото семья Маркосян. Глава семейства Борис Акопович, его супруга Валентина Ардавасовна. Он лор-врач, она преподаватель и директор одной из музыкальных школ столицы. Несмотря на общепринятое мнение о непрактичности музыкального образования, вопрос творческого будущего детей ни секунды не стоял под сомнением. Борис Маркосян очень любил музыку, как и его супруга, посвятившая ей всю свою жизнь. Мечта отца о семейном струнном квартете сбылась. Свои первые шаги в мире музыки их дети сделали в первой Сухумской музыкальной школе. Борис, Сюзанна, Валерий и Герман окончили классы скрипки, альта и виолончели. Поступил в школу в 1966 году. И я проучился 4 года здесь. Моим педагогом была Анна Дмитриевна Бубнова-Оно. Она была профессором в Токийском университете. Здесь были очень хорошие педагоги. Анна Дмитриевна училась у Ауэра. Это великий педагог, у которого учились Яша Хейфиц, один из самых выдающихся, Ефрем цимбалист. И она была из той плеяды учеников, и она тоже преподавала в Сухуме. И у нее были очень хорошие ученики. Здесь также была замечательная учительница по теории музыки Чеченина. И вот по теории музыки и по специальности были такие знания, что я поступил в Москву без потери класса. Это было очень так редко, потому что обычно всегда в Москве оставляли, то есть уровень московской школы был очень высокий. Но в Сухуме был такой уровень, что, например, мои друзья, они спокойно поступили в Киевскую консерваторию, я поступил тогда в Центральную музыкальную школу. Мама была пианистка, она, конечно, очень любила музыку, но папа очень хотел, чтобы мы все стали музыкантами. И так получилось, что старший брат начал, была учительница Анна Дмитриевна Бубнова. И потом мы все у нее, я у нее учился, сестра у нее училась. И брат был виолончелист, есть виолончелист. И так получилось, что мы все стали музыкантами, все закончили консерваторию, все получили высшее образование. И у нас папина мечта была, это семейный струнный квартет. Мы, конечно, играли, очень хорошо играли. Боря у нас был, конечно, первой скрипкой. Учебу в Сухумском музыкальном училище Герман завершил с красным дипломом и продолжил учебу в Ереванской государственной консерватории. Вернувшись в Абхазию, начал работу в Государственном симфоническом оркестре под управлением Анатолия Хагба. Он сделал, конечно, очень много, чтобы сегодня оркестр возродился, и практически, большое ему спасибо и низкий поклон за то, что он сделал при той разрухе, при, тех трудных условиях. Он отдавал свой дом для музыкантов, когда было разрушено общежитие оркестра, то он просто свой дом бескорыстно отдавал для музыкантов, которые приезжали из России, которые помогали оркестру, играть и вдохновляли местных музыкантов. И Анатолий Дмитриевич делал очень много, и он очень много сделал для нашей семьи, для брата. И каждый год мы приезжаем. Я играю и как солист, и как участник оркестра. Анатолий Дмитриевич, когда я первый раз приехал, это был большой души человек. Он, конечно, огромную поддержку дал нам. И такую духовную, вы знаете, он сказал: приезжайте ко мне. Еще не было. Сейчас у меня очень много друзей. Я им благодарен за всю помощь, которую они оказывают мне. Но
тогда был только Анатолий Дмитриевич, и никого кроме него не было. Как бы мы приехали к нему домой, он нас очень тепло принял. Он говорит: Герман, приезжай. И вот я приехал без инструмента, они мне дали альт играть, и вот мы с ним очень приятно работали. И мы по сей день, вот его нет, вечная ему память, и мы, как бы, знаете, дружим с семьей, с Ольгой и с его дочерью Верой и Адамом. Замечательная семья. Я очень рад, что вот Адам сейчас, он поступил в Московский институт Гнесиных и будет как бы продолжать традиции отца. Это очень приятно видеть, что традиции Хагба, они как бы продолжаться будут. Борис и Герман уехали из Абхазии в начале 90-х. В настоящее время Борис живет и работает в Москве. Герман, Сюзанна и Валерий в американском Лос-Анджелесе. У меня очень много друзей в Лос-Анджелесе, они спрашивают: куда ты едешь, ты оставляешь работу, ты не зарабатываешь деньги. Я говорю: ребята, вы не понимаете, куда я еду. Если вы приедете, то вы поймете, что и у меня очень много друзей, которые хотят сюда, американцев, которые хотят сюда приехать. И когда я им показываю фотографии, я даже сейчас что-то выставляю на Facebook, они просто: слушай, говорят, ты живешь в раю, вот наше море, вот эта природа, это все, этот воздух, это ни с чем не сравнить. Знаете, я был во многих местах, на многих курортах, но вот такой красоты нигде нет. По приезду в Америку Герман сразу поступил в Южно-Калифорнийский университет. Не зря говорят, язык музыки един для всех. Скрипач из Абхазии успешно продолжил свою карьеру в Америке. По окончании Калифорнийского университета музыки он был принят концертмейстером альта в оркестре Янни. Работал долгие годы с Янни, можно сказать, объездил полсвета, был и в Индии, и в Китае, и в Мексике, и в Канаде, в 47 штатах Америки. Вот. И у нас даже есть видео, трибют-видео, где мы снимали его в Индии, в Китае. Ну, очень было интересно, конечно, повидать мир и да, путешествовать. Но также я играл в Карнеги-холл с Корейским национальным оркестром, камерным оркестром. Выступал в Дисней-холл. Я и сейчас выступаю во многих оркестрах в Калифорнии. Играю в Санта-Барбаре симфонии, играю в Калифорния филармоник, Санта-Сесилия оркестра. Много бывает очень интересно. Мы играли с Ицхак Перлман, был солист у нас. Играли с очень большими, очень известными музыкантами. Но также я участвовал в записи для кинофильмов, такие саундтреки, как «Пираты Карибского моря». Это большие на Sony Studio. И очень много фильмов. Гастролировал с оркестром Андреа Бочелли и Гарри Коник. В настоящее время Герман Маркосян работает с симфоническим театром Санта-Барбара. При этом Герман отмечает, своему успеху он обязан не только матери, привившей в него и любовь к музыке, и вложившей знания. Уровень музыкального образования в Сухуми наложил свой качественный отпечаток. Приехав туда, не зная языка абсолютно, буквально несколько слов, я сразу начал, можно сказать, работать. Я сыграл конкурс в Санта-Барбаре симфонии, и это был как бы мой первый оркестр, и я получил там работу. Это было очень приятно, что как бы мы выходцы откуда, где мы живем и где как бы Америка в те годы, это вообще было, ну, никто даже представить себе не мог, что судьба нас закинет так далеко от нашей родины. И вот с нашим как бы уровнем, с нашим образованием, там возможно было выжить, было нелегко, конечно. Вот уже 24 года мы уехали в декабре 91-го, и вот последние 7-8 лет я возвращаюсь сюда почти каждый год. И хотелось бы, конечно, передавать опыт, делиться опытом и помогать возрождению нашего оркестра, потому что оркестр действительно здесь выходит на уровень, как в былые времена. Он пойдет, я думаю, очень далеко, потому что вот музыканты, я думаю, будут возвращаться, потому что здесь такой благодатный край,
такой райский уголок, что здесь будет прекрасная жизнь. Здесь хорошо, в общем, неплохо начиналось, была очень, очень хорошая база, была хорошая материальная база музыкальная, было много школ, вот было много детей, которые занимались с большим энтузиазмом, и музыка пользовалась авторитетом, и было очень хорошо, было много концертов, было много людей из Москвы, из других стран приезжали, здесь давали концерты выдающиеся музыканты, такие как Мстислав Ростропович, Олег Каган, Борис Петрушанский, я помню, это в 60-е годы, значит, давали здесь концерты. Но и сейчас тоже, в общем-то, чувствуется, что как бы музыка и культура все больше и больше, да, они тоже, так сказать, уделяется им внимание. И вот то, что мы сейчас собрались, это один из, так сказать, этих признаков. И если будет дальше продолжаться и будет уделяться время, будет уделяться внимание и средства, и, так сказать, и менеджмент будет как бы развиваться здесь, то, конечно, здесь возродится. Здесь есть все очень хорошие предпосылки, например, вот даже эта школа, это замечательное здание, которое уже целый век практически оно служит как бы одним из центров музыкальной культуры. То если это возродится, то, конечно, будет очень хорошо. Ну, есть, так сказать, энтузиазм, если он будет, как бы сказать, подкрепляться какими-то вот уже, так сказать, какими-то усилиями, какими-то, так сказать, средствами со стороны государства, то я считаю, что будут очень хорошие возможности, потому что мы выучились чему-то. Здесь была заложена очень хорошая основа, вот, и эта основа, она может продолжаться. Конечно, мы обращаем внимание в первую очередь на молодое поколение, хотя мы и играем, мы, так сказать, играем, так сказать, с теми людьми, которыми когда-то играли. Например, сюда часто приезжает замечательный музыкант, скрипач Арташ Терзян, он живет и работает в Греции. Мы играем, ну еще вот здесь, как бы сказать, музыканты собираются, Миша Алхазов, замечательный альтист. Мы играем в Государственном камерном оркестре Абхазии. Также в камерном оркестре уже играют те ученики, с которыми мы занимались. Например, это Вачик Ичмелян, очень перспективный молодой скрипач. Мы с ним занимались уже много лет. Вот он даже поступил в Москву, в Центральную музыкальную школу, но, к сожалению, он там не смог учиться. Это были годы, когда трудно было достать финансы. Вот. Но сейчас, например, он играет, так сказать, мы с ним много занимались, и сейчас он скрипач этого коллектива. Ну, также мы очень хотели бы, конечно, просто помогать, мы не считаем себя, так сказать, какими-то особыми музыкантами, но просто вносить какую-то посильную помощь, потому что если не будет, так сказать, вот, отдачи от того, что мы получили, то, как бы сказать, смысл теряется. Вот мы чувствуем как бы вот эту потребность вернуть то, что мы получили. Борис Маркосян в 70-м году продолжил образование в Московской центральной музыкальной школе. С особым восхищением Борис говорит о Хибле Гирзмава. Работать со всемирно известной оперной певицей, народной артисткой Абхазии и России ему приходилось несколько раз. Это одно удовольствие, признается музыкант. Хибла, но это выдающийся музыкант. Вот я вам один пример скажу. Мы делали запись, это очень сложный романс был Чайковского. И она ее сделала буквально с 2 дублей. То есть
Это был оркестр под управлением Дмитрия Юровского. Это выдающийся дирижер из династии Юровских, потому что в Москве его брат, он является генеральным дирижером Госоркестра России, Владимир Юровский. Долгожданные 2 недели отпуска и отдыха на родине проходят незаметно. За это время они успевают увидеться с родственниками и друзьями. Обязательно бывают в музыкальной школе, в которой учились. Несмотря на то, что у Германа и Бориса график работы достаточно насыщен, они активно поддерживают связи с абхазскими коллегами, а летом, как правило, приезжают на родину, принимают участие во всех концертных сезонах Государственного камерного оркестра. За время своего пребывания в Абхазии братья успевают совместить работу с отдыхом. Этим летом они приняли участие в 2 концертах, прошедших в Государственном драматическом театре и в Пицунском храме. Творческие традиции семьи Маркосян продолжаются. У скрипача Бориса и его супруги, пианистки Светланы Истоминой, растет дочь Рада. Она уже занимается уроками музыки по классу скрипка. Надеемся, что она будет делать успехи. И следующее поколение музыкантов, которые, так сказать, родились в нашей семье. И также, например, у Давида Терзиана замечательный ребенок, Эмилия, она родилась в Мексике, но вот они сейчас живут здесь. И он ее учит, очень талантливый ребенок, она скрипачка. Следующее поколение музыкантов из Сухуми, вот, я думаю, они будут умножать славу абхазской культуры. Наряду с творческими планами у братьев Маркосян есть заветная мечта – восстановить отцовский дом в селе Гумиста. В нем давно никто не живет. После Отечественной войны народа Абхазии целыми остались только стены. Предстоит сделать многое, но мы не боимся трудностей, говорят они. Я думаю, в один день мы все соберемся, это наша мечта, и осуществим здесь, в Абхазии, да. Вот, потому что мы как бы уже стремимся к тому, чтобы вернуться на родину, вот, и продолжить начинания наши. Ну, мы как маленькие, просто как маленькие солдаты, так сказать, незаметные. Но в любом случае мы знаем, что на войне каждый солдат, он важен. И поэтому мы, если что-то еще добавить, то мы стараемся, вот как бы сказать, от себя. Мы небольшие, так сказать, люди, но то, что от нас зависит, мы стараемся делать. Искусство здесь начнет возрождаться, оно уже на таком пути, что его не остановить. Оркестр поднимется на высокий уровень. Я вот смотрю, как, допустим, в Соединенных Штатах, недалеко придет тот день, когда здесь оркестр действительно будет на высоком уровне и будут приезжать хорошие солисты, как говорится, былые добрые времена. И здесь все будет на высоком уровне. Класс по специальности скрипки. В этом классе прошли 7 лет моего обучения.